12 часов ночи. Митя Колдаров, возбужденный, взъерошенный, влетел в квартиру своих родителей и быстро заходил по всем комнатам. Родители уже ложились спать. Сестра лежала в постели и дочитывала последнюю страничку романа, а братья-гимназисты спали. Откуда ты? Что с тобой? Ох, не спрашивайте, я никак не ожидал. Нет, я никак не ожидал. Это же ну просто невероятно. Вы не можете себе представить. Вы поглядите. Сестра скочила с постели, накинула на себя одеяло и подошла к старшему брату. Гимназисты проснулись. Да что с тобой? На тебе лица нет. Это я от радости, мамаша, ведь теперь обо мне вся Россия знать будет, вся. Раньше только вы одни знали, что на этом белом свете существует коллежский регистратор Дмитрий Колдаров. А теперь, ну вся Россия об этом знать будет. Мамаша, родная, я так счастлив. Митя побегал по всем комнатам и опять сел в кресло. Да что такое случилось? Говори ты толком. Вы живете, как дикие звери. Газет не читаете, не обращайте никакого внимания на гласность. А ведь в газетах ну так много замечательного, ежели что случится, сейчас все известно, ничего не укроется. Мамаша, я так счастлив. Папаша тоже, ведь только про знаменитых людей в газетах печатают. А тут взяли и про меня напечатали. Что ты? Где? Папаша побледнел, мамаша взглянула на образ и перекрестилась. А младшие братья как были в одних коротких ночных сорочках, так и подошли к своему старшему брату. Да-с. Про меня напечатали. Теперь обо мне вся Россия знает. Вы, мамаша, спрячьте этот номер на память. Будем перечитывать иногда. Вы поглядите. Митя достал из кармана номер газеты, подал его отцу и ткнул пальцем в место, обведенное синим карандашом. Читайте. Отец надел очки. Ну читайте же. Отец кашлянул и начал читать. 29 декабря в 11 часов вечера коллежский регистратор Дмитрий Колдаров. Видите? Видите? Дальше читайте. Коллежский регистратор Дмитрий Колдаров, ходя из паркерны, что на Малой Бронной в доме Козикина, и находясь в нетрезвом состоянии... Это я с Семеном Петровичем, вы дальше читайте. И находясь в нетрезвом состоянии, поскользнулся и упал под лошадь стоявшего здесь извозчика, крестьянина деревни Дурыкиной. Испуганная лошадь, перешагнув через Колдарова и протащив через него сани, находившимся у них второй гильдии московским купцов, помчалась по улице. Колдаров, вначале находясь в бесчувственном состоянии, был отведен в полицейский участок и освидетельствован врачом. Удар, который он получил по затылку, это я углублю, папаша, вы дальше читайте. Который он получил по затылку, отнесен к легким. О случившемся составлен протокол, потерпевшему подана медицинская помощь. Велели затылок холодной водой примачивать. Читали теперь, а? То-то вот теперь по всей Руси пошло. Дайте сюда. Митя схватил газету, аккуратно свернул ее и сунул в карман. Ладно, я побегу, надо еще Иваницким показать, Макаровым, Наталье Ивановне. Ой, да много кому надо показать. Ладно, я побегу, а то могу не успеть.